Была у нас стратегия взять активно прессинговать и постараться э, забить быстрый гол, тем более на таком поле тяжелом, чтобы где-то игра успокоилась и ребятам было легче. Э, хорошо, что получилось, хорошо разыграли и хороший гол получился, поэтому могли в дальнейшем еще забивать. Сразу же были и стандарты опасные, еще моменты. Ну, опять же говорю, немножко где-то суетились в завершающей стадии. Для меня самое важное, чтобы из наших ребят получились футболисты. Я им всегда об этом говорю. Результат, ну какой он будет, такой будет результат. Естественно, мы им говорим, да, мы должны подпитывать свою работу результатом. Они, хоте, они должны хотеть побеждать в каждом турнире, в каждом соревновании, в каждом отдельном матче. Но наша главная задача все-таки подготовить хорошего, качественного футболиста, там, для структуры «Динамо», начиная там, сначала в Ю-19, Ю-21, первая команда. Поэтому, конечно, бы хотелось бы большего. Я знаю, я с ними работаю год, я практически каждого из них знаю. Я знаю, как они могут играть и как они могут выглядеть. Э, к сожалению, наверное, пока мы вот этот весь этап до финала прошли, играя на 70% своих возможностей. Почему так произошло, опять же, говорю, будет у нас расширенный анализ по приезду, и будем думать, почему так, будем принимать какие-то решения, потому что нужно двигаться дальше, и им в первую очередь.